Салам алейкум, дорогие подписчики. Я хадис хотела насчет это ученый, как нашла, что как учить, как это передать. От Тирмизи и Ибн Маджа хадис достоверно передается, что если человек будет как это получить знание для того, что кто обретал знание, стремясь соперничать с учеными или спорить с глупцами, или чтобы люди смотрели на него с поч- поч- почтениями, Аллах ведет в огонь. Если человек получает знания не ради Аллаха, а ради того, что его хвалили, что его возвышили, это человека будет как это в ад. Если человек будет спорить, я же не буду спорить это ни с кем. Спорить в нашей религии это запрещается. Наш пророк Муслим же не спорил никогда. Он не сказал, что «Эй, почему вы не принимаете ислам? А вы кто такие?» Он же не сказал, поэтому спорить запрещено. Но это есть, это русское пословица, спор рождает истина. Рождает истина– это наша религия. Это обозначает, что просто мы передаем. Мы не будем спорить, мы не будем обзывать человека, не будем сказать, что почему ты так сказал. Я говорю всегда вам, что спасибо, спасибо за глупее это, как это сообщение. Спасибо за то, что вы это мне как это упрекаете, обзываете или как это расстраиваете. Когда это человек это слышит на свой адрес какой-то нехороший, некрасивый, да, это вот мне писали дьявол, да, я не буду спорить с человеком, почему ты мне назвали, обзывал, кто там, мужчина, женщина, не знаю, кто-то сообщение получил в комментарии, что дьявол. Поэтому, если человек получает знания с намерением, что буду спорить все это ученый, буду спорить все это, буду спорить это, ученый пойдет в ад. Это достоверный хадис от Тирмизи и Ибн Маджа. Поэтому мы должны получить знания ради Аллаха. Ради Аллаха, как это будет это видно, что человек ради Аллаха учил? Просто отвечает на вопросы, просто объясняет ислам, просто человека облегчать людьми. Вот. Мы для этого должны получить знания, что облегчит, объяснит, передать, сообщит, и как это помогать человеку, если не знаю намаз, как читает это, объяснит это, помогать намаз, это читать суру тоже, да? Вот. Для этого вот надо учить и получить знания. А то, что получить знания, что спорить, вот это же говорю, если что, учить, что ее хвалили, как это в огонь. Да. Поэтому в Коране же тоже сообщит, что Аллах любит поистине простые люди. Аллах любит, не любит это высокомерие, не любит горделивые. Аллах в Коране сообщит. Если человека есть знание, вот так, ты знаешь, что такое я знаю. Такого вообще это у нас запрещено. Я пример приведу всегда вам, что как я учила, я это не буду хвалить, это не с намерением хваления я вам расскажу, что я где учили, это все это приведу это пример и для мотивации, что люди, они не поехали ради этого, кого-то ради чего-то учиться и бросить учебу, уехать обратно. Правильно, как я учила в Судане, это рассказал вам. И в России 49 лет я поступила, не то, что я хвалю себя, вот это учиться никогда не поздно. Если человек хочет учиться, пожалуйста, вот я учила, получилось же, правильно? Или в Таджикистане 28 лет мне было, поступила, второе образование получила. Учиться никогда не поздно. С этой намерения я вам рассказываю своей учебы, что была мотивация, что было у вас как желание появилось, что получили знания, в каком возрасте не были, нигде вы не были. Вот так. Спасибо за внимание. Не забывайте ставить лайк, подписаться и поделиться.